Если ты скучаешь, это не беда. Мастерская Марка выручит всегда. Будет интересно с ночи до зари. Мастерскую Марка смотри. Привет, ребята! Привет! Близится Новый год, и поэтому мы решили с Гавриком сегодня сделать вот такой вот декоративный камин. А вот что из этого получится, смотрите в выпуске. Да. Мы запаслись картоном и необходимыми инструментами. Ой, что это такое? Для начала нужно было все отмерить, вырезать, а потом сложить вместе. Для отделки камина мы взяли вот такой пластиковый кирпич. Если я не буду здесь жить, я кого-нибудь покусаю. Опять нужно было все вырезать и приклеить. Ну что, ребята, вот такой камин у нас получился. Но это еще не все. Да, тут ям чего-то не хватает. Меня, например. Теперь нужно взять планшет. Марк, бери планшет. Найти там горящий огонь, то есть камин. Поставить вон в то отверстие и посмотреть, как это все будет гореть. Ага. На мой взгляд, камин получился действительно красивым. Мастерскую Марка смотри. Ну что, ребята, мы с Гавриком очень надеемся, что вам понравился наш камин. Да. Ну а мы прощаемся с вами, всем удачи и пока! С Новым годом, ребята! Пока!